Тихо-спокойно. Биба Владимир Викторович, председатель комиссии 184 участок. Скажите, сколько у вас должно проголосовать на участке людей и какой процент уже на вот эту минуту проголосовал? На участке должно проголосовать по спискам 1638 человек. На сегодняшний момент, на сегодняшнюю минуту проголосовало около 700 человек. Скажите, как вы оцениваете вот вообще активность людей и что говорят? Не боятся ли они идти на выборы? Нет, не боятся. Просто и активность людей оцениваю очень высокой. Почему? Потому что даже приходят из Андреевки, идут с близлежащих районов, не боятся, идут по полю. И люди идут и идут. И вот вы посмотрите, у нас количество людей подходят и подходят. Скажите, вот ваш участок, вот где сегодня сейчас вот работает избирательная комиссия, вчера под, попал под ночной обстрел, вернее, был находился в этой зоне. Как члены комиссии не побоялись сегодня прийти на работу? Нет, ни один из членов комиссии не побоялся, все мы работаем и я надеюсь, доработаем до конца благополучно. Скажите, в процессе возникают какие-то проблемы с чем-то, люди обращаются, с какими-то вопросами? Ну, в основном проблемы, какие люди обращаются, там, может быть, с другого района приходят, там, боятся там, ехать в город, к примеру, хотя прописаны в городе, мы их принимаем здесь, там приехали до родственников, с других городов, там, с дружковки есть люди. Ну, там, вот это вот основная проблема, что люди просто как бы колеблятся, не знают, куда им идти, на какой участок голосовать. Но мы объясняем, все принимаем здесь, как положено, и людям даем возможность проголосовать. Председатель избирательного участка 185 ЖД технику Бойка Татьяна Петровна. Татьяна Петровна, сколько вообще вот должно у вас проголосовать людей и сколько на эту минуту уже вас посетило избирателей? Списочный состав 2027 человек. На сию минуту проголосовали немножко больше 800 человек, но здесь еще есть проголосовавшие из других районов города и близлежащих городов, так как не совсем спокойное время. Люди оказались заложниками ситуации, приходят с паспортами, с прописками, просятся проголосовать непосредственно там, где они оказались во время этого неспокойного. Неспокойно так добраться домой даже не могут, поэтому голосуют по месту проживания на основании заявлений. Всех принимаем. Какова активность избирателей? на сию секунду проголосовало около ну, около 40%. Ну вот как бы вы ее оценили? Средняя, низкая, высокая? Высокая с самого утра с 8 до 9, где-то до половины 10, здесь стояли очень большие очереди. Сейчас немножко люди как бы успокоились, но звонят еще люди на работе, звонят, беспокоятся, до какого времени будут работать участки, чтобы прийти и проголосовать. Скажите, те люди, которые не смогут добраться до избирательного участка, в частности, до вашего, вы как-то их будете на выезде обслуживать? Согласно заявлений, и вчера было по телевизору объявлено, даже можно позвонить на избирательный участок. Если это действительно инвалид, который не может ходить, комиссия, как и во всех выборах, ездит с урной мы можем приехать и проголосовать. Человек может на дому. Представьтесь, как вас зовут? Виктор. Вы сегодня пришли на избирательный участок. А где вы живете? Поселок Андреевка. А почему сюда пришли сегодня? А у нас посовет не работает, сожалею его. А сказали или на соку, или училище. Скажите, после того, что вот было ночью там в районе вашего поселка, была стрельба очень большая. Вас не испугало это? Вы все равно решили? Нас не испугало, но было страшно, особенно детям. Маленьких двое внуков плакали. Скажите, много вот жителей поселка пришли ваших земляков сегодня? Да вы знаете, там в основном пенсионеры. Ну а остальные все проходили. Какой выбор вы сделали? Я, да. То есть вы за Народную да. республику? Скажите, а как у вас настроение? Настроение хорошее. Думаю, что будем жить лучше, чем жили. Как настроение у вас? Отлично. Почему же такое отличное? Да, не знаю, как, рады. Сделали свой выбор? А, конечно. Если можно поделитесь какой? -то. За. Скажите, после ночной перестрелки вам не страшно было Нет. вот сегодня? Нет. Ну, да? Привыкли уже. Бомбят нас вот это уже три недели. Так что уже привыкли. Первый раз страшно было, а сейчас уже привыкли. Чего вы ждете вот от сегодняшнего референдума? Не знаю, справедливости, чтобы какое-то было. Может поменяется, потому что, ну как, я немного помню, как мы раньше жили. И мама рассказала, как при Союзе было, вот. Ну, может быть лучше это будет так. Приятно смотреть парад 5 мая и 1 мая.